красота какая. Ой, зацепилась нога. Зацепилась нога. Ой. Ой. Ой, что там, Али? Маленькие. Это какие-то яйца. Яйца. Какие-то яйца, как будто с ледникового периода. Это маленькие кишки. Как будто яйца динозавров. Яйца. Посмотри, как будто яйца динозавров. Да это динозавры потеряли. Динозавры потеряли? Ой, Это. они ледяные. Это просто невероятно. Да, Это да. фантастика. Чека. Класс, Ну, давай как возьмем их домой, дома изучим. Где дождь такой. Ну вот мы дома, ребят, смотрите, вот яйца, которые мы нашли в лесу. Их 5 штук. Я тоже положу. Давай, доставай. Они холодные и ледяные. Они еще ледяные, мы не знаем, что находится внутри, но нам Там очень голова. безумно интересно. Так. Немного подтаяли, здесь уже виднеется фигура динозавра. Доставай. Ой, нет, мы ему ногу оторвем. Давай, подождем немного. Я знаю, что нужно делать. Нужно добавить теплой воды, чтобы побыстрее растаяли яйца. И тогда мы узнаем, что внутри. Давай их пока соберем. Добавим сейчас теплой водички. Добавляй сюда. Желательно на яйца попадай. Да. Здесь уже виднеется синий динозаврик. Он такой милый. Смотрите, какой он милый. Смотрите, ребята, он очень милый. Когда-то он жил очень много лет назад. Давай. В период ледников. А вот желтый. Смотрите, это желтый динозавр. Что же, быстрее бы растаяли яйца. Так интересно. Так, а тут пока ничего не видно. А здесь? Здесь тоже что-то виднеется. Так, пока все, воду вылили, ждем. Яйца растаяли. Смотрите, что мы нашли внутри. Радужный шар. Алиса, найди шар. Звезду. И показываем 3 динозавров. Лук. Смотри, у меня желтый, у тебя какой? Синий. Давай. А еще у меня зеленый. А у меня красный. А еще мы нашли скорпиона. Это просто невероятно. Это фантастика. Тика. Это настоящий ледниковый период. Дай 5. С вами играть. Ребята, вам понравилось видео? Ставьте лайк. И подписывайтесь на канал. Всем пока. Бай-бай. Пока-пока. Ты представляешь, люди считают, что мы вымерли много миллионов лет назад. Какие наивные! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Пойдем чего-нибудь пожуем. Эй, вы! Ребята, подождите меня!